если я закричу? Люди заткнут уши и займутся своими делами. Им уже приходилось видеть несчастных рабынь. Порт закрыт для посторонних. Покажи свое лицо. Под капюшоном всего лишь старый и страшный ассасин. Альтаир? Александр, ты получил мое послание? Я решил, что это ловушка тамплиеров. Кто эта женщина? Наживка тамплиеров, девушка Робера де Сабле. Заткнись, убийца! Я тоже тамплиер! К сожалению, с ней непросто. Мы приютим ее, Альтаир. У нас есть надежное укрытие. Отлично. Там и встретимся. А я пока осмотрюсь. Обновлен журнал памяти. Он явно куда-то спешит. Осторожно! Смотри, куда идешь, черт побери! Что ты делаешь? Город словно вымер, м? Люди боятся покидать дома, чтобы не нарушить какой-нибудь новый закон. Раньше тамплиеры не интересовались властью. Почему такая перемена? Вряд ли ты здесь из добрых побуждений. Зачем ты прибыл сюда? Это долгая история, но я могу изложить ее вкратце. Тамплиеры получили доступ к оружию невероятной силы. Я хочу отнять его у них. У нас тоже есть мощное оружие. Устройства, способные влиять на умы людей. Я хочу узнать, есть ли что-то подобное у тамплиеров. А уж ассасины точно используют яблоко Эдема ради общего блага. Где сейчас засели тамплиеры? В замке Лимассола. Но их влияние расширяется. А как мне проникнуть туда? Убей капитана стражей. На его место, скорее всего, назначат одного из наших шпионов. Тогда ты сможешь спокойно войти в замок. Неплохо. Обновлен журнал памяти.
Добрый день. На что уставился? Мне не нужны неприятности. Что, видел каких-нибудь подозрительных личностей? Крестоносцы, зачем вы прибыли на Кипр? М? Нечего тут слоняться, иди своей дорогой. Что ты задумал? Ненавижу этот чертов остров. Кто это сделал? Готово. Отлично. Теперь найди тамплиера по имени Осман и передай ему, что Александр поздравляет его бабушку с днем рождения. Тогда он будет доверять тебе. Где мне найти его? На площади у собора. Осман скоро будет там. Он думает, что туда приду я, но мне кажется, что ты лучше меня справишься с этим делом. Обновлен журнал памяти.